Осень – последняя, самая восхитительная улыбка года. Давайте о ней послушаем несколько стихов. Сегодня осень, дверь мне позвонила, стояла на ступеньках и ждала. Я обомлела, когда ей открыла, такой она волшебная была. Копна волос красивых, ярко-рыжих, точеный нос, румяность алых губ и взгляд такой шальной от глаз бесстыжих. Сплошная ласка. Кто здесь будет груб? Я ошарашенно в дверях посторонилась. Она прошла, и прямо вслед за ней такая красота вдруг ветром взвилась, что не было ей милей, родней. Мы пили чай в прикуску с листопадом. Сплакнули вместе проливным дождем. О, осень, ты души моей отрада, богат душой, кто осенью рожден. Когда она ушла, я очень долго смотрела в дверь, не смея дверь закрыть, а с неба падал снег. На память только рябины грусть и образ, что нельзя забыть. Моя душа настроена на осень, гостит печаль на сердце у меня. Опять часы показывают восемь, короткий миг скорающего дня. В тот день в саду проснулись хризантемы и были так беспомощно нежны, когда вы вдруг коснулись вечной темы. Я поняла, что вы мне не нужны. Открыт мой белый веер, сегодня не для вас. Я укорять не смею прохладу ваших глаз. Быть нежной вам в угоду я больше не могу. Вы цените свободу, что ж, я вам помогу. Я тороплю мгновение к листопаду, к холодным дням, мгновение тороплю. Я вас прошу, тревожиться не надо, нехорошо, но я вас не люблю. Хрустальный дождь рассыпан по аллеям, вздохнете вы, погода так скверна. А я, мой друг, нисколько не жалею, что прошлым летом вам была верна. Снова осень сгорела пожаром, на пороге холодной зимы. Говорят, мы с тобою не пара, и не сможем быть счастливы мы. Говорить, пожимая плечами, может каждый, кто хочет, любой. Но как сладко нам вместе ночами, только мы понимаем с тобой. Кто сказал, что в любви есть законы, и что правила есть у судьбы? Тот не знал нашей ночи бессонной, тот, как мы, никогда не любил. Холода наши души не тронут, нашей ночи не стать холодней. Кто сказал, что любви есть законы? Ничего тот не знает о ней. По любви мы крадемся, как воры. Перед кем мы виновны, скажи. Наша ночь гасит все разговоры, и звездой на подушке лежит. Ты вздохнешь легким облачком пара на замерзшее к ночи окно. Мы и правда с тобою не пара. Нас любовь превратила в одно. Невеселая пора, осень поздняя, и в ушедшее тепло нам не верится. В серых тучах так редки небо просени, и они-то, скажем, днем реже светятся. Торопливые слова в строчки сложены, листьев вялых перелет стайкой рыжею. И проходим мы с тобой вдоль по осени, и, надеется, любовь, может, выживет. Не спеши произносить слово горькое, пусть горячая обида остудится, лужи стынут по утрам льдистой коркою, и печальная пора позабудется. Огнем горит любовь, осиновым огнем, оранжевым огнем, осенним наваждением. Давай от вечных слов немного отдохнем, над пламенем осин, дождя сопровождения. Осиновый огонь – причуда сентября, каприз последних дней сгорающего лета. А если навсегда осины отгорят, то ты, прошедший дождь, не обвиняй за это. Невольница любовь в плену огня осин, в плену перемен случайных, неизбежных. Но ветер налетел, осины погасил, и в пламени осин
сгорела наша нежность. Осень каждой женщине приходит, тихо постучав в ее окно, и беседу по душам заводит, наливая терпкое вино. Вкус вина какой-то непонятный, что с собой осень принесла, привкус миндаля, муската, мяты и цвет солнца, где лоза росла. Выпьем за помин шального лета, молодость и сладкая пора, музыкой звучит манящей где-то. Навсегда ушедший со двора, с плеч еще покатых, годы б скинуть, огоньками заискрить глаза, старость можно только отодвинуть, молодость уже вернуть нельзя. Уходить нужно приятно, еле слышно, как шуршание листвы в октябре. Осень – это время года, сразу после которого начинается ожидание весны.